Иди сюда, сюда. Добрый вечер, друзья. Сегодня из Мегамола Санта-Маргарита происходит очередная трансляция. И один из самых величайших фотографов в современности Эдуард Странатко нам расскажет, как входить в состояние гениальности. Для того, чтобы сделать интересный кадр, ну или соч сочинить симфонию. Вот Бадлер, он критикуя Бриаса Варена сказал, который написал в книге о кушаниях и напитках, что вино это напиток из плодов винограда. А он сказал, что это такое слабое описание, если инопланетянин, типа, прилетит на Землю, ему скажут, это из плодов винограда. Ну и, ну, и хрен с ним, да. А Бодлеру написывал вино как напиток. Вот если хочешь героическое произведение написать, нужно бургундское пить. Если хочешь религиозную симфонию какую-то сочинить, нужно пить рейнское белое. А если легкую оперетку, шампанское. Вот чтоб классную фотку. Что нужно пить или что нужно сделать? Как стать, вот, в, в, вникнуть в это состояние гениальности все-таки? Мне рассказывали, что, конечно, алкоголь это помогает на первых этапах. Вот. А <coughs> на вторых этапах, наверное, не очень. Дело в том, что фотографирование это такой процесс, как бы требует постоянных технических навыков, которые не должны разрушаться посредством каких-то применением каких-то препаратов. Чтобы руки не дрожали. Руки в первую очередь. Вообще-то состояние алкоголя или даже выпитого э, пива пол литра, оно как бы помогает нам войти в состояние творчества. Потому что весь наш обычный, как бы, в общем-то, мир, который мы считаем серый, он становится как бы цветным. И как бы малозначащие события становятся очень важными. Вот, но только на начальном этапе. Дело в том, что когда уже дальше употреблять эти стимуляторы, разрушается тогда сознание, и тогда теряется цель, смысл и так сказать всего. Мне кажется, что как бы все это надо оставить в своей памяти, а потом уже продолжать как бы работать в этом же плане. Я воодушевляюсь просто воодушевлением. Сам момент взятия камеры в руки. Он уже воодушевляет меня. Я это как наркотик, да? Это как э, принятие, по меньшей мере, бутылки пива. Вот. Это как встреча с хорошим другом и само занять мысль, мысль о том, что я буду заниматься в данный момент вот искусством, то это будоражит меня. То есть вот так я считаю. Неплохо, но. Мне кажется, вы что-то скрываете. Ну, мне трудно сказать. Я прошел через многое. Я пробовал и это, и то. И э, секрет в творчестве заключается именно в том, что надо заниматься этим творчеством. Когда занимается человек творчеством, то любые посторонние как бы, вещи, они могут помочь. Допустим, сон может помочь. Вот приснился сон, да? на следующий день человек хочет, если его запомнил, хочет восстановить подобную, но подобную ситуацию. Вообще-то я рекомендую сны. Я рекомендую как можно стараться как-то вот прочитать какие-то книжки по поводу снов и стараться видеть как, и запоминать как можно большее количество снов. Во сне все происходит как бы кинематографически. Мы люди испорченные, мы видим кино во снах. Часто оно бывает цветным. Я бы сказал, даже в большинстве своем случаях оно цветное. Если вдуматься, там очень классно драматургии, просто граничащая с гениальностью. Если мы будем переносить свои сны, свои работы, то это будет абсолютно нормально. То есть свои фотографии, свои фильмы, они как бы... <клёх> почему кино художественно так близко нам до сих пор и не уходит из наших душ, из наших мыслей? Потому что оно похоже на наши сны. Мы там свободно, раскованы, мы можем делать все, что угодно. Все каких-то совершенно замечательных, прекрасных композициях, каких-то классных цветах, снято великолепными режиссерами и показываются там только для нас. Ну, уже ближе, уже ближе. Вот это, в принципе, вы хорошее открытие для нас сделали, что секреты, они из какого-то другого мира, из этого зеркала подсознательного, как оно называется. Ну, мне трудно объяснить, почему сны в принципе, я думаю, как все материалисты, что сны, они просто повторяют наши дневные впечатления. И мы видим там тех людей, которых, возможно, видели днем, но не запомнили. Но в каких-то странных совершенно комбинациях. Я бы сказал, как бы в художественных комбинациях. Они повторяют, все это красиво. Мы уже не следим. Потому что начинающий, как правило, он следит во время съемок, он следит за композиции, он, у, него, у него много отвлекающих моментов. Он думает, потом включен у него аппарат или нет, если там батарейки, если там пленка, навел ли он на резкость, вот, какой там будет оттенок цвета, как ведет себя ну, тот человек, которого он снимает, как люди надо понимать, как люди ведут вокруг, потому что это может быть опасно во время съемки. А во сне этого как бы всего нет. Мы просто видим уже картинку. То есть это все равно, уже рассматривает свою собственную работу, причем которая уже приближена к гениальности, уже рассматривать как готовую. Это уже как бы такая как бы цифровая видеосъемка, которая не требует ничего, ни наводки на резкость, ни проявки, ни просто и для одного же актера, для одного же режиссера все это показывается. По-моему, к этому надо стремиться. Я не знаю, если какие-то препараты, если какие-то методики, техники для но подобное состояние. Но когда я начинаю снимать, я как бы при всем, что я как бы контролирую ситуацию, я где-то так чуть-чуть и засыпаю. Засыпаю в том смысле, не в том, что я как бы теряю двигательную активность. Нет, наоборот. Я как бы засыпаю в том смысле, что сам, сам момент съемки, ну инспирированный мной, он является тоже сном для меня. Вот такое, вот такая ситуация. А если этого восторга, этого сна во время съемки нет, то не будет восторга во время просмотра снятого материала. А вы можете вот рассказать подобные вещи только на украинском языке? Я слышал, что сейчас модно учить украинский язык, и вы его неплохо вот изучили. Можете? Ну, пробегать? это тоже легко. Первое, нужно... Мы часто у весне бачим о сны. Там и режиссеры, и актеры, Все зроблено там на високому рівні і показується лише для нас. Ми у своїй творчості використовуємо різні методики. Ми можемо використовувати алкоголь, наркотики, може ще якісь добре знайомих або просто інспірацію, що якщо навколо є нас гарні друзі, або якийсь антураж, ми прийдемо, якесь приміщення. Але все це... Наприклад, ми прочитали гарну книгу, так? і ми хочемо робити все це зробити так, як там написано. Але це швидко проходить. Те, що наша підсвідомість залишається з нами, вона лише наша. І наші сни – це наша підсвідомість. Якщо ми знімаємо, наприклад, ну, відео або фото, ціна йому буде нуль, якщо вона буде якась ідея зайнята у інших людей, якщо ми будемо. Якщо ми будемо, навіть якщо вона буде зовсім не потрібна. Якщо ви не відчуваєте, що під час зйомки, фотозйомки, наприклад, у моєму випадку, якщо ви не відчуваєте якогось захоплення, то цього захоплення не буде і під час перегляду вашого фото або вашої стрічки. Це основна, основна моя думка, я думаю, що... Дякую тим сноподібний, я сноподібний стан. Я час від часу відчуваю, що я в гарному сенсі, коли починаю знімати, я засинаю. Але в тому сенсі не те, що я, в мене немає руху якогось, або ж я паралізований. В Сенсі того, що я бачу сон. Я бачу себе, я бачу все навколо, я бачу всіх людей, що, що я знімаю, і вони якось піддаються на це. І щоб створити цю творчу атмосферу під час зйомки, і, і, і ця сноподібна атмосфера вона нас захищує. Тобто вона захищує всіх, бо скрізь на вулиці знімаємо. От підійти якісь люди, там скажуть, може комусь щось не подобається. Але вони якось дивляться і не бачать цього, розумієте? Або бачать, ага, ну це зйомки, вони приходять мимо, вони нічого не бачать. Тобто вона і захищається цей наподібний стан він захищає. Деякі такі тварини вони впадають у цей стан. Якщо виникає якась така ситуація, як на як хтось на, як на, на, на нападає якийсь, якийсь хіщник, то він, вона ця людина начебто робить виглядає на мертва або засинає і хіщник, це відходить. І немає, Ось якого. вам гонара, бо, бо цей конверт він буде гріти, моє, моє серце, бо, є, время. можливо, довгі роки. 12 думаю... секунд залишилось. Ага. Я не думаю, що о, якраз це не перелічене гроші. Дякую, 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 дякую. О, це дуже великий конвертик. Ого, я такого генералу в житті не тримав у руки. В камбальний Іди сюди, сюди. Іди любим. Йди сюди, сюди. Іди сюди, сюди.